Добрый день, вас приветствует комиссионный магазин «Империя». Мы находимся в городе Магнитогорске по адресу Карла Маркса 220. Сегодня у нас на продажу поступила вот такая стиральная машина, называется она LG 5 килограмм. Вы видите, как она выглядит. Размер ее 60 на 40, высота 85 сантиметров. Здесь видно, что 800 оборотов у нее. Она у нас достаточно интересная моделька, достаточно простая и надежная. Здесь она у нас на гарантии и ждет своего хозяина. Если вас интересует этот товар, то вы можете к нам обращаться на Карла Маркса 220 и посмотреть. Если вы захотите тестовую стирку, это возможно. Здесь мы с вами включим, проверим и все покажем. Если вы же хотите приобрести, не выходя из дома, такой вариант возможен. Пожалуйста, звоните в Viber, WhatsApp, и мы с вами свяжемся и поговорим о всех вопросах, которые вас интересуют. Мы все объясним и расскажем. Ну, а сейчас я покажу, как она работает. То есть, смотрите, здесь мы запускаем, нажимаем на сеть, запускаем, крутим барашек, здесь будет загораться, на каком режиме она есть, здесь будет высвечиваться ее время и так далее. Ну и нажимаете, после того, как вы выбрали именно стирку, какая вам нужна, закрываете, замочек, нажимаете, замочек сработал, и стиральная машина начала работать. Работает она отлично, на гарантии, как я уже сказала, и ждет своего хозяина. Если вас интересует товар, ждем. Ждем вас за покупками. Всем удачного дня, хорошего настроения, здоровья и, конечно же, всем офигенной прибыли. Всем пока-пока.